я, блядь, в своем познании настолько преисполнился, что я как будто бы уже 100 триллионов миллиардов лет, блядь, проживаю на триллионах и триллионах таких же планет, понимаешь, как эта Земля. Мне уже этот мир абсолютно понятен, и я здесь ищу только одного, блядь, покоя, умиротворения и вот этой гармонии, от слияния с бесконечным вечным, от созерцания этого великого фрактального подобия и от вот этого вот замечательного всеединства существа, бесконечно вечным. Куда ни посмотри, хоть глубь бесконечно малая, хоть ввысь бесконечно большая, понимаешь? А ты мне опять со своими там, это иди суетись дальше, это твое распределение, это твой путь и твой горизонт познания, ощущения и твоей природы, понимаешь? Но он несоизмеримо мелок по сравнению с моим, понимаешь? Я как будто бы уже глубокий старец бессмертный, или там уже почти бессмертный, который на этой планете от ее самого зарождения, еще когда только Солнце только-только сформировалось, как звезда, и вот это газопылевое облако, вот после взрыва Солнца, когда оно вспыхнуло, как звезда, начало формировать вот эти консерваты планеты, понимаешь? Я на этой Земле уже как будто почти 5 миллиардов лет, блядь, живу, ее знаю уже вдоль и поперек, этот весь мир. А ты мне там какие-то... Это, мне похуй, я иду как глубокий старец, узривший вечное, прикоснувшийся к божественному, сам стал богоподобен и устремлен в это бесконечное, и который в умиротворении, покое, гармонии, благодати, в этом сокровенном блаженстве пребывает, вовлеченный во все и во вся, понимаешь? Вот и все. В этом наша разница. Так что я иду любоваться мирозданием, а ты идешь какой-то преисполняться в гранях каких-то. Вот и вся разница, понимаешь? Ты не зришь это вечное, бесконечное, оно тебе не нужно. Но зато ты, так сказать, более активен, как вот этот дятел долбящий или муравей, который вот очень активно в своей стезе. Вот и все. Поэтому давай, наши пути здесь, так сказать, имеют, конечно, грани подобия, потому что все едино, но ты меня, я-то тебя прекрасно понимаю, а вот ты вряд ли, потому что как бы я, ты и как бы я тебя в себе содержу. Всю твою природу, она составляет одну маленькую там песчиночку от того, что есть во мне, понимаешь? Вот и все. Поэтому давай, ступай, езжай, а я пошел наслаждаться нахуй.